Ляжь на спину, закрой глаза и слушай мой голос. И пусть каждое мое слово станет реальностью, твоей реальностью. Просто внимательно слушай мой голос и следуй за ним своим сознанием. Ты можешь слышать только мой голос или отвлекаться изредка на посторонние мысли и снова мысленно возвращаться и слышать только мой голос или даже уснуть. И если ты все же случайно уснешь, то просто проснешься в нужное тебе время, бодрым и отдохнувшим. Ты лежишь спокойно, твое тело расслаблено. Ты чувствуешь пальцы ног расслаблены. Ты чувствуешь икры ног расслаблены. Ты чувствуешь твои бедра расслаблены. Ты чувствуешь ягодицы расслаблены. Ты чувствуешь пальцы рук расслаблены. Ты чувствуешь кисти рук расслаблены. Ты чувствуешь твои предплечья расслаблены. Ты чувствуешь плечи расслаблены. Ты чувствуешь мышцы спины, твоя спина расслаблена. Ты чувствуешь мышцы живота, твой живот расслаблен. Ты чувствуешь свою грудь, мышцы груди расслаблены. Ты чувствуешь свою шею, твоя шея расслаблена. Ты чувствуешь свое лицо расслаблено. Ты чувствуешь свой язык расслаблен. Представь, что ты удобно лежишь на черном, горячем пепле. Представь, что горячий пепел спокойно и ласково греет твое неподвижное тело. Всем своим телом почувствуй его тепло. Ты спокойно лежишь на черном, горячем пепле.
Вокруг тебя пылает яркое пламя. Вокруг тебя бушует пожар. Гигантский пожар до самого горизонта. Ты чувствуешь его жар. Ты чувствуешь его бесконечную мощь. Ты ощущаешь могучую энергию первородного огня, наполняющую пространство вокруг тебя. Ты чувствуешь пальцы ног. Пальцы ног наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь икры ног. Икры ног наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь свои бедра. Твои бедра наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь ягодицы. Ягодицы наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь пальцы рук. Пальцы рук наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь кисти рук. Кисти рук наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь свои предплечья. Твои предплечья наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь плечи. Плечи наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь мышцы спины. Твоя спина наполняется могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь мышцы живота. Твой живот наполняется могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь свою грудь. Мышцы груди наполняются могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь свою шею. Твоя шея наполняется могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь свое лицо. Твое лицо наполняется могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь свой язык. Язык наполняется могучей энергией горячего, яркого пламени. Ты лежишь спокойно. Твое тело наполняется могучей энергией горячего,
яркого пламени. Ты чувствуешь пальцы ног. Пальцы ног наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь икры ног. Икры ног наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь свои бедра. Твои бедра наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь ягодицы. Ягодицы наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь пальцы рук. Пальцы рук наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь кисти рук. Кисти рук наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь свои предплечья. Твои предплечья наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь плечи. Плечи наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь мышцы спины. Твоя спина наполнена силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь мышцы живота. Твой живот наполнен силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь свою грудь. Мышцы груди наполнены силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь свою шею. Твоя шея наполнена силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь свое лицо. Твое лицо наполнено силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь свой язык. Язык наполнен силой негасимого, жаркого пламени. Ты лежишь спокойно. Твое тело наполнено силой негасимого, жаркого пламени. Ты чувствуешь свое тело. Твое тело медленно и непрерывно растет, становясь все ярче и ярче. Все ярче и ярче. Все горячее и горячее. Все горячее и горячее. Твое тело медленно и непрерывно растет. Твое тело растет, впитывая энергию негасимого,
жаркого пламени. Твое тело становится все больше и больше, вырастая постепенно до размеров необъятного, всеобъемлющего пожара. Твое тело наполнено могучей энергией яркого, горячего пламени. Твое тело обретает свечение яркого пламени. Твое тело обретает жар горячего пламени. Ты становишься могучим, негасимым огнем. Теперь ты огонь. Ты огонь. Теперь ты сам излучаешь энергию могучего, горячего, яркого пламени. Ты чувствуешь пальцы ног. Пальцы ног яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь икры ног. Икры ног яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь свои бедра. Твои бедра яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь ягодицы. И ягодицы яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь пальцы рук. Пальцы рук яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь кисти рук. Кисти рук яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь свои предплечья. Твои предплечья яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь плечи. Плечи яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь мышцы спины. Твоя спина яркая, как огонь, и горячая, как огонь. Ты чувствуешь мышцы живота. Твой живот яркий, как огонь, и горячий, как огонь. Ты чувствуешь свою грудь. Мышцы груди яркие, как огонь, и горячие, как огонь. Ты чувствуешь свою шею. Твоя шея яркая, как огонь, и горячая, как огонь. Ты чувствуешь свое лицо. Твое лицо яркое, как огонь, и горячее, как огонь. Ты чувствуешь свой язык. Язык яркий, как огонь, и горячий, как огонь. Ты лежишь спокойно. Твое тело яркое, как огонь, и горячее, как огонь. Ты чувствуешь пальцы ног. Пальцы ног излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь икры ног.
Икры ног излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь свои бедра. Твои бедра излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь ягодицы, и ягодицы излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь пальцы рук. Пальцы рук излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь кисти рук. Кисти рук излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь свои предплечья. Твои предплечья излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь плечи. Плечи излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь мышцы спины. Твоя спина излучает жар яркого пламени. Ты чувствуешь мышцы живота. Твой живот излучает жар яркого пламени. Ты чувствуешь свою грудь. Мышцы груди излучают жар яркого пламени. Ты чувствуешь свою шею. Твоя шея излучает жар яркого пламени. Ты чувствуешь свое лицо. Твое лицо излучает жар яркого пламени. Ты чувствуешь свой язык. Язык излучает жар яркого пламени. Ты лежишь спокойно. Твое тело излучает жар яркого пламени. Ты чувствуешь свое тело. Твое тело ярче могучего пламени. Ты чувствуешь свое тело. Твое тело горячее могучего пламени. Ты чувствуешь свое тело, живое человеческое тело, наполненное энергией яркого, горячего пламени. Ты человек, обладающий силой негасимого, могучего, первородного пламени. Ты лежишь спокойно. Ты чувствуешь свое тело. Твое тело спит. Ты чувствуешь свое тело. Твое тело отдыхает. Ты чувствуешь свое тело. Твое тело расслаблено. Полежи спокойно еще немного. Полежи так еще чуть-чуть, а потом можешь встать. Встать бодрым и отдохнувшим. Или продолжать свой отдых столько, сколько тебе будет нужно, а потом спокойно встать. Встать бодрым и отдохнувшим, наполненным энергией горячего, яркого пламени.